Ну вот, друзья, потихоньку пытаемся гулять уже. Пойдем, девчуля? Вот ты молодец. Гулять пытаешься? Нет, нельзя под забор. Вот мы. Это собачка, которая 5 дней пролежала в земле. Мы еще плохо ходим, но ходим уже. Уже пытаемся, друзья. Тут у нас Калган гуляет тоже он. Ну ты молодец. Тихонько. Пойдем обратно, давай. Нельзя долго гулять, нагружать тебя. Потихоньку будем гулять, да.